О, удар. Есть. Есть. Да давай. Ребята, здрасте, опять я. Опять на Сосве. Она уже все больше и больше показывает свой такой суровый северный нрав. Уже вторая половина октября. Полностью одет в зимний шмурдяк. Ну, кроме болотных сапог, конечно. Сапоги болотные еще как бы актуально. Но скоро уже и на валенки перейдем. И на зимнюю рыбалку. Вот, витрина дует сильный. Но, думаю, все равно что-нибудь мы поймаем. Будем готовить вкуснятину. Целую кастрюлю. И, соответственно, как следует отдыхать. Все, поехали. Река ждет. Там есть замечательные окуни. В прошлый раз клевали. Может быть, нынче еще что-то больше будет. Погнали! Ну, приехали, встали тут возле коряги, где в прошлый раз бодренько клевала окунишка. Сейчас начнем пробовать. Прохладненько, ветерочек. Ну, пока в зимней экипировке нормально все. Вообще, я обычно в это время уже, ну, не ходил по воде. А тут прям невозможно удержаться. Так что давайте будем пробовать ловить. Надеюсь, все получится. О, удар. Есть. Есть. Да давай. О, все. Нет, опять сошел. Да что? Да ты че? И здесь он. Давай. Садись уже, все. Долбит. Тут он ходит, клюет. А? Не, нет следов от коряк. Стукал. О, четкая подача опять была. Видишь что? Наделали. Что-то ничего у этих коряк, короче. Снимаемся с якоря. Едем туда, дальше к мосту. И оттуда начнем сплавляться. Искать. Все равно где-то хищник должен быть. Здесь что-то... Здесь что-то ничего пока нету. Вот приплывем. Будет. Осторожно. Стартер.
Да? Первые окунишки, ребята. Хороший. Грамм 150. Начало положено. Вот на резиночку. Вот уже большой, побольше. Словил ли по итогу здесь 3 окуней? Какой-то он здесь не стайный. Нету его здесь. Едем дальше. Сплавляемся, ищем. По пути к коряшкам. На коряшках будем останавливаться, пробовать. Здесь что-то тишина. Ну, 3 словили уже все-таки. О, удар. Ох, сел. Вот я что-то. Что-то я, ребят, видимо, заболтался, что ли. Сел такой. Типа, ты что, товарищ? Я же здесь. И, кстати, это не окунь. Ясь. Взял подъязочек такой. Вот это неожиданность. Взял на резиночку язёк. Опа. Опа. Блин, ну чё по итогу, значит, еще посидим? Получается так. Язи пошли. Все железо в игноре, только резинки. Ой, вот это заброс. Каждый раз поймаю 2 окуней, сразу якорь хлоп, а нету. Все. И вот потихоньку сплавляемся, сплавляемся. Вот столько окунишек удалось пока словить. Место такое, затишок. Нет ветра. Сейчас маленько выплывем. И опять ветер задует. А так-то солнышко встало потеплее вроде. Главное, что нет осадков. Давайте сплавляемся дальше. Ух, ясь опять, ребята. Опять ясь. Вези клюют. Маленький. Подъязочек, значит. Ну. Спасибо.
Вертушечку надо пробовать. Сегодня что-то еди в перемешку с оконями поклевывают. А? Спустя, наверное, пару часов, вот еще такой вот клюнул. Перемещаемся по реке. Вот, сейчас выцеганил еще одного. Коряги собираем, приманки меняем, отцепляем. Плохо сегодня клюет. Ну как, если сравнивать с водоемами типа Волчихинского, клюет хорошо. Там на спиннинг я не думаю, что чего-то бы поймал. А если с прошлой рыбалкой на Сосве, ну, так себе. Ладно, хоть вообще клюет. Достаточно ветрено сегодня. И стоим мы сейчас на ветру. О, ударчик был. Оп, еще один. Есть. О, присел. Надо же. Так, кто тут у нас? Хороший, полосатый разбойник. А ну отдай приманку. О. Интересно, есть здесь стая или это опять какие-то случайные? Нет, долбит. Есть кто-то. Видимо, здесь они все-таки трутся. Итак, что у нас? Время обед уже. 1:30. Наверное, около 2 десяточков окуньков мы выудили. Сейчас потихонечку пойдем сплавом в обратную сторону. Пора уже обедать, зараза. Ух, на ветру-то холодно. Окунек что-то здесь перестал клевать. Двинем сейчас туда, в сторону дома. Там еще у нас есть, в сторону стоянки, в смысле. Там еще у нас есть коряжки. У коряжек еще тормознем. Еще что-нибудь покидаем. Может, что и поймаем. Хотя и так, в принципе, при таком раскладе рыбалка у нас совсем неплохая. Ну вот идем сплавом. Ветер гонит так, что не надо мотор включать. Я зарядил колебалочку. Может, все-таки что-нибудь на колебалочку поймается. Парусность просто зашкаливает. Не, это ерунда. Плывем долго, рыбачить невозможно. Че, у тебя там порядок? Я сейчас мотор запущу. До тех вон коряжек доедем.
О, настоящий трофеище. Какое окунище. А, грамм 400, наверное. Шучу. Грамм 600. Осторожно, зависает. Достойное завершение рыбалки. Десятка-два окуней, шашлык с кинзой, йогуртом и лимоном. Свинина. А главное, нашли местечко, где нет ветра. Можно спокойно посидеть. Но сезон еще не закрыт. Все это дело стоит повторить. Поэтому всем пока. Увидимся.